Поехали. Здравствуйте, с вами Долбокомпания. Так видно только фонарь. Мы хотим научить вас такому полезному опыту, как зажигание костра с помощью спичек. Причем у нас сейчас, как вы видите, зима. Вот. Если вы пороетесь в интернете, вы нигде не найдете того, как зажечь костер с помощью спичек. Вот. Есть вот замечательный блог Соколова Григория. Вот, кстати, привет ему, привет. Ну, я посмотрел все видео. Видно только фонарь. Все видео посмотрел. Но как зажечь с помощью спичек, там нету. Вот у нас есть спички УСФ. Сирники. Товарищеская Украина. Вот, попробуем Давай с зажигай помощью уже. них зажечь. Помогает мне Миша. Он приготовил такой вот растопочку. Вот. Видите, такая вот еловая паутинка. Очень хорошо горит, но ее надо много. Чем хороша, сухая всегда. Так, попробуем разжечь. Опачки. Все, смерть. Вот у нас зажглась спичечка. Подносим ее к нашим веточкам. Так, вот у нас огонь пошел. Обращаю внимание, не держите коробок близко, иначе на следующий день вам будет сложно развести костер. Так, спичечки убираем и стучковываем все это дело, чтобы веточки грели друг друга. Веточки должны гореть. Тогда у нас пойдет горение. Для горения нам важна температура. Вот у нас начинают заниматься вот верхние веточки. Подкладываем чуть-чуть. То есть сначала у нас должны быть самые тоненькие веточки. Они дают тепло для более толстых, и так по нарастающей. Вот видите, уже вот эти вот 6-миллиметровые веточки уже у нас включаются в процесс. Дымочек хороший. Илюха, можешь свой налобник потише сделать? Нет. Хренов. Вот. Огонек. И подкладываем веточки, подкладываем. Можно класть уже веточки потолще. Потолще. Огня бояться не стоит. Он не обжигает особо. Нормально. Вот, Миша приносит уже веточки более серьезные. 15-20 миллиметров. Вот у нас такой красивый костер. Подписывайтесь на наш канал. У нас будет много интересных видео. С вами был Долбопрезидент и компания. Благодарим за просмотр. Подписывайся.